Всем доброго дня! Продолжаем работать щепорезом. Деякі багато, багато хто писав в коментарях, що оцей отвір дуже опасний оцей для руки. Ну, в принципі, і, ну, цей отвер, він дуже зручний, дуже зручний. І туди, щоб... в мясорубке, чтобы туда попала рука, нужно ее просто туда специально всунуть аж вовнутрь. Ось. То есть, вот только что вот такой тазик нафигесил. Еще порезал. Так, в общем, вот так получается тырса. Что могу сказать? Намолотил достаточно Багатенько, з цим ще порізом. якщо хтось дивився перше відео, я показував об'єм роботи, то ось здесь вот лежала куча аж до самого верха гілок, це раз ось і потім ще куча лежала отут тут за забором осталось он зовсім зовсім трошки е! кот кодька иди сюда иди сюда ты красавец помощник подавал ветки вот такие вот. ладно отвлеклись в общем вот такие куча тут была навалена тоже здоровенно цей гелок кто бачил перше видео то есть тут осталось 8 трошки так сюда я за двор перекидывал Ось, и потом потрошку его перемолачивал ось хорошая штука мульча получалась то сюда вот так вот повыкладывал сейчас зараз я покажу Куда? все такие по краям то позакидывал штучки вот сюда мульчу понакидывал сюда Ось, сейчас зараз покажу. Зробив дорожку Из этой всей мульчи. Ось. Раньше был там бурьян, да и все. То есть вот. Вот такая дорожка. Получилось из этой мульчи. Тут песка. Сюда еще нужно докинуть. То есть песок. И сверху. Вот такая мульча. Ось. Вот такая дорожка вышла. В принципе, хорошая штука. Бурьян листы не будет. Вот так вот зафигусили. Сюда волокно. И вначале полностью снял всю траву. А потом агра волокно антибурьян. И всю, стружку все от щепореза. Вон, достать мне дуже, дуже, дуже удобно. Ось. Сейчас дальше будем продолжать резать. По мощности она настоящие 2,2 киловатта, как написано, 3000 оборотов Так оно на самом деле и есть. Ось, були випадки, забивалася. Ну, це коли вже, ну, по, уже, не знаю, більше часу. і робиш, робиш під 2 години. От, и вже просто пхнеш аби пхати, даже не Ось, А чиститься дуже просто. Вот эти винты открутились. Вот эта штука от знялася оттуда повичистивала, все поставил. И то она в основном забивалась, если просто тики-тики-тики зрезал. Самый-самый свежий, аж с соком. Вот, и просто шкурка эта вся. Вот, она наматывалась вот сюда. Вот, на ту шайбу. Вот, наматывалась, наматывалась, и потом она просто останавливалась. Просто останавливалась, и все. То есть, ну, шо, открутил, снял, почистил, закрыл. И то, это было, ну, не знаю. Я уже гумбашу четвертый месяц, за четыре месяца, ну, я и включал где-то раз, не знаю, ну больше десяти это точно, ну хай двадцать, ну раза три уже было таке что она ну, забилась, ну и все, ну то чистка сколько-то, десять минут, почистил, заодно как раз и агрегат остыл, и почистил ее, и все, нож очень хороший, хороший. Ось цей. Ось. А зараз вот, по, по, по тому вот по поводу попасть, руку всунуть, отрезать. Ну размер зручный, диаметр зручный. То есть ну, достаточно безопасно, если руку туда специально не пхать, как в мясорубку. То есть вот, кинул, другой дырь подштовхнул и, и все. То есть. Поэтому, то есть руку воно не зажует. То есть наматывала вот именно вот от такого вот свеже свеже спиленная, если тики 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 зарубав, то от нее может с листами и фигней. И все. Раз. И потом, допустим, вот цей, такой сухой. Оп. Взяли вот так вот. Как мясорубка. Вот диаметр 8. Вот Сантиметр. Ну, цей десь сантиметра четыре, В общем, буду дальше заканчивать все это дело. Вот агрегат хороший. Я, в принципе, довольный. Денег винт своих коштует. Так, я как раз вот захотелось снять эта ситуация, когда, когда еще порез став и забылся. Вот как он выглядит. То есть, вот открутили контргайки гайки Вот, пластина его и ось и так вот выгляда в середине сунул только только свежеспиленную ветку и вот так вот немножко она подзабилась и все и стал ну то все фигня сейчас мы почистим это все дело ну, и все вот так вот она быстро все, все это дело чистится уже быстро. Вот и все, сейчас на место поставим. Вот и будем дальше дальше измельчать и трохи пізніше покажу еще куда який декор зробив куда покидав так ну шо, закончили на сегодня щепорезом так что у нас получилось вот сюда еще накромсалил щипы то есть получились вот такие бортики оси вот так вот сюды так вот получилось измельчили и такие аля декор ось в принципе жаль что нема коптилки ну, думаю, что скоро будет. Коптилку пущу и будет песня. Это щепа для коптиловки сам раз. Нужно смешивать щепу разную, делать такую древесную специю, орех, вышня, черешня. Буду хорошо. Ось, ну, вот якось так вот.